Добрый день, дорогие друзья! В Кабулете очередной, уже не знаю какой по счету, 5-й, 6-й, 7-й день погодного апокалипсиса. Но вот сейчас к дождю, который не преминул быть и еще обещает быть, по крайней мере, до середины завтрашнего дня. Вот вы вдалеке видите, это National Reserve в Кабулете, и во что он превратился. Вот такая вот вода. Вода. Так вот, к этому всему прибавился такой шквалистый ветер. Момент я этот пропустить не мог. Я сейчас стою на балконе и готовлюсь к выходу на море. Хочу глянуть, как там и что происходит. Смотрите. Ну, вот такая у нас улица. Всех, как, включая коров, как коровьим языком слезала. Может, я, конечно, делаю безрассудство, но я, тем не менее, пойду. Видите? Моментально опустело. Моментально. Голосов не слышно, детей не видно, велосипедистов тоже. И крупный рогатый скот тоже попрятался. Ой, что-то будет. Ну вот на Руставели тоже такая вымершая улица. Как будто присевшая, спрятавшаяся. Знаете, перед катаклизмом меня тут укоряют, что я Таиланд вспоминаю. Но видите, какой домик затопленный. Чуть-чуть. Но я его не могу не вспоминать, потому что это самые яркие мои воспоминания, впечатления. Так вот там, в свое время, когда был шторм, ну, тропический ураган, вот тоже все живое, оно замирает и куда-то прячется. Стихают птицы, звери. Так перед цунами знаменитым было, как мне очевидцы рассказывали. Ну и сам я наблюдал. Нет, отдельные коровы на улице присутствуют, пасутся. Потому что катаклизм этот длящийся, он коровам тоже повредил. Им негде пастись. Вот они неприкаянные ходят по улицам, обгрызают все, что можно. Потому что... Но видео обещает быть не скучным. Вот я иду, а вы можете слышать такой многообещающий шум по правую руку. Вон там. Там море. И я сейчас туда дойду. Ну вот видите, с водой тут все борются в меру своих финансовых и технических возможностей. Вот это вот, видимо, откачивают. Ну, кто-то пожарных вызывает, МЧС, кто-то с тряпкой. А кто-то рукой махнул, забил, и у кого-то сухо. Ну, кстати, теперь понятно, что сезон закончился окончательно. Этот магазин, который исправный и хорошо работал все лето, потом тоже закрылся. Но мы подходим к эпицентру событий. Ветер усиливается. Вот он, ставший мне и вам, наверное, дорогие друзья. Потому что многочисленные видео отсюда. Парк на северной оконечности Кабулете. Это я ветер пытаюсь перекричать. И вот прямо практически вживую. Пока вживую. Каналу помогите, не забудьте. Видите, я на какие подвиги иду. Чтобы вас в курсе свежих, таких потрясных событий держать. И вот оно море!
Попробую подойти поближе. Картина, друзья, потрясающая. Когда вот солнце, шквалистый ветер. И вот такое вот оно вот я чувствую, оно должно разродиться вообще чем-то большим, мощным. Именно в такие моменты ты понимаешь, что все эти ковиды, человеческие трепыхания, экономические неурядицы, они настолько мелкие. Волна их захлестнет, схлынет и не попадется, и даже не заметит, что вы на ее пути стояли. И пройдет 100 лет, 200 лет, и вот эти волны 1000, они так и будут тем же самым заниматься. И ждут добычи. Эй! Вот она стихия. Айвазовского здесь не хватает. Говорили. Вот его у меня пока нет. Так что не обессудьте. Сейчас ключик поснимаю и буду назад. Это начало. Ну все. Вон они полетели. Круто, друзья. Вообще круто. Ух, мне нравится. А вам? Ставьте лайк, подписывайтесь. Я думаю, я этим походом заслужил. Все уносит. Полагаю, что вода подойдет сюда. Опять. Стремительной быстроты. Вон, смотрите, видите, какая черная полоса идет? Вон она. Сейчас солнце закроется, и стихия окончательно возьмет свое. Наслаждайтесь. Наслаждайтесь, сидя на своих безопасных креслах, теплых, ухоженных, своих авто люксовых, под крышей,
Тост напрашивается за тех, кто в море. Ух, как им там! А воздух, какой свежий воздух! Егор тареет, буревестник. Здрасте, что до парапета дойдет? Вода до парапета дойдет? Нет, именно сюда, мы все вытащили. Дойдет сюда? Ну не могу я остановиться. Вот она усиливается. Вот, вот, друзья, смотрите. Это такое, мы как повитухи при рождении шторма присутствуем с вами. Такой вот кабулецкий шторм. Но не только кабулецкий, конечно. Очень красиво. Но шумно и ветрено. Так, ну все. Я начинаю отступать. Завтра будет продолжение. Несмотря на погоду. Прямо с утра я схожу на этот берег и покажу вам, на что он превратится. Договорились? Подписка. Всем спасибо. И вот деревья. Они грудью стоят. Они защищают, предохраняют вон те вот дома от всевозможных напастей. Дерево, друг. Большой зеленый друг. Этих друзей надо любить и ухаживать за ними. Ну вот шум моря, я от него отошел метров 300-400. Он доносится здесь. Он усиливается. Здесь у нас более тихий уголок. И, воспользовавшись тишиной и почти полным безлюдьем, видите, какая дресс-код какой для сентября в Кабулете нынче. Я еще раз хочу сказать, что это для Кабулети нетипично. Я надеюсь, что этот год последний в череде человеческих неприятностей, несуразец и прочей фигни, которая не устает нас не радовать это время, эти последние 2 года и в целом меня лично. А в завершение этого репортажа я хочу от одного моря дойти до моря другого. Вот оно. Здесь вот паслись коровы, ходили люди. Не скажу, что кипела жизнь, но она была. Сейчас она тоже есть, но под водой. Подводная жизнь. А вот Ассоль практически ждет капитана Грея. И пусть, друзья, ей и вам засветят из водной глади алые паруса удачи. Всем привет из Кабулети. Всех люблю, всех целую. Ждите следующего репортажа. Пока.